Так начинается каждое занятие в якутском клубе «Десантник». Идея объединить вокруг себя подростков возникла в Совете воинов-интернационалистов, вернувшихся домой после службы в Афганистане. В задачу этого клуба входит подготовка ребят к службе в вооруженных силах. Кроме этого, Совет воинов-интернационалистов стал вести военно-патриотическую работу среди молодежи. Я убедился, что это настоящее дело. В одной из школ у ребят были негативные явления. Доходило вплоть до того, что ребята носили свастику. И после моего выступления и разговора с ребятами все эти негативные явления в этой школе прекратились. Отбор был строгим. Из 350 желающих приняли 30. Юные десантники до окончания десятилетки пройдут хорошую военно-спортивную и техническую подготовку. А что еще важнее, перед ребятами личный пример их наставников, получивших в свои 20 с небольшим не только военный опыт, но и высокие нравственные уроки служения долгу, верности боевому товариществу. По дорогам чужим, сквозь огонь и туман, грозно катят зилы. Песни не возникают случайно. Их рождает желание сказать о том, что пережито, выстрадано. Не случайно возникли и советы воинов, прошедших Афганистан. Живет потребность сохранить боевое братство, помнить о тех, кто не вернулся, поддержать каждого, кому сегодня нужна помощь. Письма редко отсюда приходят домой. Афганистан, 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 Афганистан. Ни одна мать-старушка зальется слезой, а шофер держит руль, только сердце стучит. Рад был встрече с друзьями Леня Архипов, которому через несколько дней снова в госпиталь долечивать раны. День и светло, только пуля летит в лобовое стекло. Афганистан, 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 Афганистан. В один ряд с героями Великой Отечественной ставит народ тех, кого воинский долг и классовая солидарность призвали на помощь революционному Афганистану.